А два игрока и в такой игре, и две пятерки всего лишь. Поэтому тут Евген Сашинский, Владимир Арсенал останавливает. Вот уже чуть пораньше, даже у красной линии. Не у синей, а у красной, даже в центре. В средней зоне. Да! Ну, ты подумай, Кирилл. чу Офигеть, какая сила. Вот это да. Шатуа Кингла. Не включу младший. Не младший. Вылучение в команде Арсенал. Как раз Паши нет. Подножка. Вылучение в команде Арсенал. Подножка, говорят, Виталий. Или игровой момент. Столкновение. Я его вообще не трогал, не знаю. Да, вы. Вы не заметили. Но арбитр что-то заметил. Так что тут... 1-2, хвилина 30 формат вылучения и 8-56 до конца другого периода. Арсенал в По вылучениям, по вылучениям. Ой. Ну если два вылучения до конца уже игры, получается, двух Спартака, как это считать, я не знаю. И того, и другого уже нет. Тут видно, на нервах ушел тоже. Дякую за 50. А Роман Рева ушел сразу, поэтому... Ну такое вот получается. Так, уже 5 гробсов на скамеечке запасных. Ну что происходит? Появился. Увага! Арсенал! Атакует Мэнсис. Давайте порахуем его. Да, из четырех была атака. Шайба за бортом вылетела в стенд кафе. 46 секунд. Паша, вы где-то были, а тут как раз вас искали. Вы же не уходите так далеко. Судья по при удаленных участниках, по сказал, вас не по видно работе. там за кепки. Теперь видно хорошо. Теперь мы вас увидели.